Здравствуйте, дорогие наши друзья! Привет, подписчики! Сегодня у нас очередная распаковка вот такой развивашки. Это развивающая игрушка сортер. Она помогает развивать мелкую моторику. Осваиваем простой счет, тренируем внимание. Вау! Вот такая вот в комплекте идет деревянная доска, открыточка. Вот такие вот отдельные пакетики с деревянными элементами. Покажу поближе. Циферки. В комплекте идут циферки, фрукты, ягоды, животные, автомобили различные. Кошечка пришла нам помочь распаковать. Так, что у нас здесь еще? Еще пакетик с циферками, с рыбками. А на рыбках у нас еще есть магнитики. И вот такая вот, как у Ариши, удочка у нее в руках. На конце магнитик. И в конце игры, когда мы сложим все элементы, будем рыбачить. Вот, сейчас мы в процессе. Очень интересная, занимательная игра. Продолжаем раскладку. Все элементы выполнены из дерева. Постороннего запаха нет. Все элементы яркие, красочные. Тщательная шлифовка, очень нравится. Комфортные для маленькой ручки. Размеры удобные. Натуральные материалы. Вот такая вот у нас игра. Развивашка. И спасибо вам, хочу сказать, дорогие друзья, за ваши лайки. Это для нас бесценно. Спасибо вам большое за ваши подписки, лайки, просмотры. Так, ну что ж, вот такая вот сверху покажу вам. Арина практически все разложила элементы по ячеечкам. Очень увлекательная игра. Ариша довольна. А если Ариша довольна, и мама тоже. Вот такая вот удочка, покажу поближе, деревянная. На конце такой магнитик небольшой. Сейчас начнется у нас рыбалка. Так, сначала мама ловит рыбку. Первая рыбка поймана. Держи, малышка. Еще. Ловись, рыбка большая и маленькая. Вторая рыбка поймана. Продолжаем нашу интересную рыбалку. И еще одна рыбка. Как здорово. Так, передаю удочку Арише. Сейчас Аришка будет ловить рыбку. Сейчас я его только расставлю. Еще остались некоторые элементы. Мы уже заканчиваем. Вот. Ариша ловит рыбку. Ловись, рыбка большая и маленькая. Ну что, поймала рыбку, малышка? Ура! Радости нет предела. Очень здорово. Рыбалка удалась. Занимательная, веселая, развивающая, интересная игра. Всем советую. Ну что ж, наверное, на этом мы заканчиваем наш обзор. Покажу поближе нашу доску. Вот так она выглядит.
рыбачит Ариша. В конце игры у нас рыбалка. А это мы уже заново начали собирать. Всем большое спасибо за просмотры. Игру советую. Классная, здоровская. До встречи в новых выпусках. Подписывайтесь и ставьте нам лайки. До встречи на нашем канале, друзья. Пока.